Я часто слышу от русских их любимую фразу: «Мы построили вам города, дороги, школы, мы принесли цивилизацию». Но давайте разберемся, так ли это на самом деле. Мы построили города – это значит, мы поставили крепости. Русские не строили города для народов, они строили их для гарнизонов, чиновников и переселенцев. Это были не центры культуры, а опорные пункты контроля над местным населением. Оренбург и Уфа – крепости для контроля башкир и казахов. Омск, Томск, Красноярск – форпосты для сбора налогов и вывоза ресурсов. Ташкент, Ашхабад, Самарканд превращены в военные штабы. Это не цивилизация, это административно-военная сеть подавления. Строили русские – это миф, строили местные. В реальности города возводились руками местных народов, солдат-рекрутов, ссыльных, пленных, рабочих из покоренных территорий. В исторических документах прямо написано: башкиры подводили лес, татары клали камень, чуваши и мордва делали дороги, а русские чиновники только руководили. Но в учебниках все свели к одной фразе: русские построили. «Мы принесли цивилизацию» означает «мы уничтожили вашу». По словам цивилизации, империя всегда скрывала насильственное крещение, запрет родных языков, превращение школ в инструменты русификации, объявление местных традиций варварством. Мы построили – это значит, мы завоевывали. Каждый построенный город – это военный плацдарм. Все они стоят на стратегических реках, перевалах, торговых путях. Это не строительство, это оккупация. Никакие дороги и школы не оправдывают запрет языка, разрушение традиций и насильственную русификацию и карательные походы. И теперь коротко для тех, кто все еще не понял. Вы не строили города, вы ставили крепости, вы не несли цивилизацию, вы стирали чужие культуры, вы не учили, вы запрещали учить на родных языках, вы не осваивали пустоту, вы пришли в живые древние земли. Историческая правда проста. Вы не несли цивилизацию, вы пришли на чужие земли подчинять, грабить, убивать, уничтожать коренные народы. И пришло время назвать вещи своими именами. Русская империя – это фашизм и оккупация.